День, уважаемые зрители, сейчас время платить по счетам всем украинцам, так как пришел час истины. И тема нашей передачи: время Донбасса услышать Украину. Беседа ведет политолог и историк Станислав Черенко. Сегодня очень такой тревожный момент. Фактически мы находимся на, на грани гражданской войны и просто гражданского противостояния на Донбассе. И все внимание в этой горячей точке Украины. Ну, главная мысль была всегда, что э, якобы Украина должна услышать Донбасс. С нашей точки зрения, все ровно наоборот. Пришло время Донбассу услышать Украину. Потому что Донбасс все эти годы мы слышали, то Донбасс только и слышали. Устами Ахметова, устами Ефремова, устами Лукьянова, устами Януковича. Наслушались полностью, все поняли и решили. Как сказала Анастасия, что мы устали и все исправили. Теперь настало время Донбассу услышать Украину. Хочет она, Донбасс он или не хочет, он вынужден это сделать. Первое. Прежде всего Донбассу, те люди, которые там живут, должны посмотреть на положение в Крыму. К чему это приводит. Не убедило, выходите у себя, то же самое пережить, переживете. В Ростовской области шахты не работают, предприятия не работают. Значит, это хотите. Но... Если бы в Донбассе так думали, они бы не ставили вопрос, чтобы их услышали. Потому что они не сопоставляют, что происходит в Донбассе, что происходит в Абхазии, что происходит в Южной Осетии, или еще как-то. Их интересует сейчас. А что же им хочется? А им хочется не то, что им хочется, а то, что они услышали. То, что им близко психологически. Так вот, они должны знать, что эта война, гражданская, да. Есть антитеррористическая операция, где старается не задеть мирное население. Мы понимаем, что часть мирного населения против Украины, против законного правительства. Тем не менее, стремятся избегать лишних жертв. Но все, но Донбасс должен вспомнить, что это время информационной войны. Время мобилок, время компьютеров, и каждый, кто выступал из трех триколора, каждый, кто угрожал на камеру, все это зафиксировано, все это документировано в видеокадрах, в радиокадрах, вообще-то на аудио, видео, аппаратуре. Все должны понимать, что это чревато. То есть уголовной ответственности могут избежать, могут избежать поражения, огня на поражение, но дело в том, что все должны понимать, что те люди, которые говорят, что нам все равно, хоть что, то ли под Россией, то ли под Украиной, либо бы было хорошо, они не имеют права выбирать центральную власть. Тут некоторые говорят о том, что якобы э, Украина имеет незаконную власть. Ничего подобного. Ничего подобного. Майдан ничего не ограбил. Все окна были целы, даже в Сбербанке России. Э, не был захвачен даже Верховный Совет. И Верховный Совет сформировал новое правительство. Верховный Совет выбрал нового, законно выбрал нового представителя Верховного Совета и сделал его временно исполняющим функции президента до выборов. То есть это законное правительство Украины. Да, прогнали диктатора, прогнали Януковича согласно пятой статье Конституции. То есть тоже сделали по закону. Он начал грабить страну, начал обессиливать армию, он обессилил ее, полностью пропитал российскими кадрами, совершил тяжкое государственное преступление. И его прогнали согласно Пятой Конституции Украины, о праве народа на власть, на удержание власти. И прогнали диктатора, вашего диктатора уголовного преступника, который вы поставили, вы Донбасс поставили его во главе всей страны. Нам он не нужен был. Вы восстали из протеста за то, что сняли Януковича. Этот уголовный преступник вы считаете с себя родным, родственным. И мы обращаемся к тем, которые возмущаются. Значит, вы всякий раз выдвигаете каких-то пономаревых, каких-то каких э, неадекватных людей, в то время как на Западе есть прекрасный э, мэр Львова, есть прекрасный мэр Винницы, есть адекватные люди, которые могут руководить. То есть Западная и Центральная Украина выдвигает не всегда хороших, не всегда плохих, но каких-то адекватных людей. Но уголовных преступников типа Пономарева типа всяких э, выдвигает Донбасс. Может Украина с этим мириться? Не может. Значит, что получается? Получается, что Украина не хочет больше иметь Януковича, или похожего на Януковича президента. Не хочет. И не те люди, которые против Украины, должны себе решить. Или они являются патриотами Украины, или они должны покинуть эту страну, либо сесть в тюрьму, если они активно выступали против Украины. Если они пассивно поддерживают э, триколор, поддерживают Россию, они должны лишь, быть лишены избирательных прав, выбирать центральную власть, участвовать в госуправлении. Если вы ненавидите эту страну, вы не должны принимать участие в ее управлении. Работать на соседнюю враждебную страну Путина, который тоже является главным преступником, убивших много крупных известных людей в России, мы не можем. Поэтому, не желая убивать вас, мы, мы не признаем за вами право э, выбирать нашу центральную власть. Вы можете заниматься бизнесом, вы можете заниматься наемным трудом, но участвовать в государственном управлении нельзя. Так, например, кстати говоря, в странах Балтии, те, которые были против независимости республик, им дали возможность заниматься бизнесом, наниматься на работу в частном секторе, но участвовать в госуправлении и принимать участие в выборах не могут. Так после войны, допустим, в Германии и в Греции запретили коммунистические партии, которые являются тоталитарными. Запретили нацистские партии. То, что произошло. То есть, чтобы не было возвращения к антидемократическому строю. То есть, фактически, мы должны целую часть населения решить право выбирать, потому что они неадекватно выбирают власть и перерезают нам пуповину с нашим будущем, которому мы хотим нормального европейского будущего. Ох, вот Донбасс. Почему? Мало того, что они выбирают преступников. Посмотрите на, на свой пейзаж. Вокруг грязь. Вокруг почти лунный пейзаж. Вокруг всех хащерских городах. Да, вы добываете уголь. Но на других частях Украины угля вообще нет. Вообще никаких копанок нет. Но как-то выходит с положения, как-то люди живут. В том числе возьмем ту же Харьковскую область, где нет угля, возьмем Киевскую область, там Запорожскую, Днепетровскую, там нет угля, но люди живут. Здесь есть уголь, есть целая таблица Менделеева, но живут плохо. Но если вы готовы жить в этой грязи, в этой неухоженности, то вы похожи на российскую провинцию. Вы не протестуете против этой грязи, этой нищеты, вы с ней сжились. И вы сжились с теми вождями и хотите их навязать всей Украине. Есть еще одна сторона вопроса. Почему мы не можем согласиться на отсоединение Донбасса? Потому что это не ваше желание, это желание Путина. Они почему-то хотят отрезать ноги по самое горло. Они не успокоятся. Взяли Крым, теперь хотят Донбасс. Они не успокоятся на этом, они хотят весь наш юг Украины. И на этом не спокойно, на всю Украину. И на этом не успокаиваются. Они желают пойти потом в Устаны Балтии и еще куда-то. То есть это диктаторская психология, они не успокаиваются, пока кто-то их не остановит. Вы являетесь массовой базой путинского режима, вы являетесь производителем этих лидеров, и мы не можем позволить, чтобы наша Украина, прекрасная Украина, которая хочет быть европейской страной, догнать Польшу, догнать хотя бы те страны, которые освободились от коммунизма, мы не можем это позволить. Поэтому мы согласны не стрелять, согласны даже не сажать. Но мы не можем доверять взрослой психологии, здравому смыслу тех людей, которые постоянно выбирают уголовников. Почаще смотрите в зеркало. Быть может, что-то поймете. А пока украинцы вам не могут доверять ваши выборы центрального можете местные органы власти выбирать, но вот мы так услышали. Это, конечно, не общая точка зрения, но мы думаем, что это бы и, э, нас бы уберегло от многих несчастий. Те русские, которые были возмущены, что они не выбирают в странах Балтии, почему-то не хотят уезжать из стран Балтии. Тогда так, что по той же причине. Тогда давайте освободим не только в Донбассу, освободим тогда и Нарву в Эстонии, Бруклин у, у Штатов давайте, там где русские, там давайте освобождать. И всюду, где русские и русскоязычные соединяются, давайте все позвонять к России. И тогда министр иностранных дел Чехии говорит, да зачем нам эти русские, если они все время все такую территорию. Там, где приходят русские, там и их территория. Может, без них лучше обойтись, даже без туристов их Подумайте. Так вы Украина или вы есть Донбасс э, русской провинции, русского э, нищеты, русское э, лёгкость? Может быть э, мы предоставим свободу вам предпринимательства, свободу такого профессионального труда, и тогда может быть что-то и сможете. Нет? Ну значит тогда езжайте на, на ту родину, где вам ближе душевно. Украина не может позволить приближение границ Путина, путинского режима, до к нашей столице, к нашим портам, к нашим... Это Это мы не, не дадим. И вы должны знать, что э, те юмплинские обычно восстания, они очень плохо кончаются. Тех, даже если не помогали диктаторам, потом диктаторы их уничтожали. Если не мы сами справимся, Путин вас уничтожит. Как Гитлер уничтожил штурмовиков, как советская власть уничтожила красногвардейцев, это мало, малоизвестная страница в истории. Так было всегда. Диктаторы расправлялись с балтийскими матросами, которые их привели к власти. И так было всегда. Если Украина с вами не справится, с вами справится Путин, он будет расстреливать, вот, так же, как это делали в Чечне и всюду. Так что вы выбирайте, кто будет вас расстреливать. Если вы будете так себя вести, любвит, на нигде не любят. Люди, которые не хотят э, трудиться творчески, думать, они обречены на поражение. Даже если сначала вроде бы одержат победой. Третьего не дано. На этом наша передача окончена. Свои вопросы оставляйте на странице в фейсбуке Станислав Овчаренко и в комментариях к видео. До свидания.